Здравствуйте! Сегодня мы с вами сделаем подделку, посвященную 75-летию Победы. Посмотрите, вот такой мишка. Мишка-солдат. Это фигурка, а мы сами сделаем открытку. Вы можете сделать такого же мишку, просто мишку, который у нас двухсторонний. А можете сделать, как я, открытку. Давайте приступим. Для поделки нам нужен фон-картон, если вы делаете открытку, шаблоны различные, цветная бумага, ручка, ножницы, клей, степлер, салфетка для изготовления цветочка и зеленая бумага для изготовления стебелечков, листочков, соответственно мусорка. Ну что ж, давайте приступим. Первое, что мы сделаем, это вырежем основу нашего мишки, голову и ушки. Вот у меня будет вот такой серенький. Если вы делаете просто фигурку, то нужно вырезать 2 головы, 1 основу и 2 ушка. Я вырезаю 1 голову, тело и ушки. Ушки у нас 2, я складываю пополам, нарезаю сразу 2 ушка. Все лишнее убираем. И далее нам нужно вырезать рубашечку, да? Форму. Смотрите, если мы делаем объемную фигуру, то мы делаем форму спереди и форму сзади. То есть для этого у нас существует вот таких вот 2 шаблона. Форма спереди и форма сзади. Чем они отличаются? Форма сзади у нас прямая полочка, да, наверху. Форма спереди воротничок. Вот мы с вами будем делать, я буду делать открытку, поэтому мне понадобится только форма спереди, поэтому я вырезаю 1 только детальку. Форма у нас зеленого цвета.
наша задача сейчас с вами приклеить форму на основу. Видите, да, что не везде совпадает. Это ничего страшного, не беда. Мы сейчас это приклеим и подровняем сразу. Все неровности уберем. Проглаживаем от середины края, чтобы не было у нас внутри воздуха. И видим, да, что у нас немножечко есть несовпадение. Сразу же берем и равняем. Самому низу, поскольку поделка у нас большая, если мы не делаем открытку, а делаем объемную фигуру, то сзади мы приклеиваем форму для мишки, которая на спинке должна быть. Так. Вот наш мишка приклеен. Теперь берем голову. Голову мы наклеиваем вот так. Но сначала нам нужно сделать ушки. Эти части готовы. Берем коричневую деталь, 2 штучки, вырезаем. И сначала на большие части, в серединку, вот так. А теперь вот эти части намазываем клеем и под голову подклеиваем одно ушко, второе. Вот так. Вот так. Теперь, поскольку у нас это открытка, мы намазываем с изнаночной стороны всю голову и приклеиваем, немножко заходя вот так на форму. Вот таким образом. Оформить лицо. Вырезаем носик, черный носик. Можно сразу приклеить. Далее глазки.
глазки у нас состоят из 3 частей. Белая, цветная. Вот на образце у меня зеленая, а на открытке будут голубые глазки. И зрачок черный. 3 детальки. 3 двойные детальки. Вот раз. Теперь мы все это склеиваем. Можно сначала склеить глазик, а потом приклеить его на работу. Можно собирать его уже на работе. То есть берем белую часть, намазываем и приклеиваем. Берем голубую часть и зеленую часть и приклеиваем. Обратите внимание, наверху все уголочки собираются. Вот так. Вот мы наши глазики сделали. Далее нам нужно сделать фуражку. Фуражка наша состоит из 3 частей. Сама непосредственно фуражка, она зеленая, красная кантовочка и козырек черненький. Если вы делаете фигурку, то мы фуражку делаем и спереди, и сзади головы. Посмотрите, и спереди у нас фуражка, и сзади, но без козырька, да, то есть сзади у нас козырька нет. Козырек у нас только спереди. Так. Вырезаем красную детальку. То есть сзади у нас фуражка без козырька. Зеленая часть и красная. Теперь мы собираем козырек и фуражку полностью все клеим. Сначала полностью, потом немножечко подровняем. Ну а теперь мы приклеиваем между ушками, вот чтобы красная полосочка была прямо, не криво никак, да, вот не так, а вот чтобы полосочка прям по ушкам была. Вот так. Вот, смотрите. Ну, нам осталось оформить форму. Как же мы это сделаем? У нас есть ремень и пряжка на ремне. Если вы делаете объемную фигуру, то мы делаем на лицевой стороне ремешок и сзади. Да, обязательно. Не может быть ремешок, опоясывать только лицевую сторону перед животиком. Он еще и на спине обязательно находится. Это в этом случае. В моем случае у меня одна линия, потому что
очень аккуратно серединочку вырезаем, не разрезая края основного. Просто ножницами это будет делать сложно, поэтому нужны маленькие тоненькие ножницы. Пряжку мы одеваем на примерно вот так. Приложили, где она у нас будет, пряжечка посередине. Держим, поднимаем, мажем, приклеили. Поднимаем пряжку, вот эту часть мажем, приклеили. Теперь поднимаем вот эту часть, пряжку, мажем. Все по очереди. И вот так. Так. Теперь у нас на ремешке есть дырочки. Мы делаем их из желтой цветной бумаги. Штучки мы делаем. Два раза пополам. И ничего нигде не рисуя, делаю, вырезаю 4 кружочка. Небольших, совсем маленьких. Это будут наши дырочки. Украшаем наш ремень. Ремень сделаем. У нас есть еще состоит из такого шестереночка, планочки, полночка. Нарезаем. Приклеиваем сначала красную часть на груди солдата, потом желтенькую. Так. Смотрите, мы с вами сделали всего мишку. Теперь нам нужно его нарисовать. То есть мы сейчас до конца дорисуем форму. Вот треугольничка, ремешка ведем линию. Далее ведем, показывая, что это у нас ножки. Далее проводим линию и изображаем коготки. Это уже у нас мишка, да? И вот так вот ставим. Так вот, мишка. Дальше делаем пуговички, воротничок до конца. Рисуем лапку, ротик улыбающийся. И смотрите, я
еще хочу сделать вот в этой лапке. Вот я ее не приклеила до конца, видите? Я хочу сделать в этой лапке гвоздику. Для этого я беру салфетку, обычную простую салфетку. Складываю пополам раз, складываю пополам два и обрезаю края, чтобы получился круг. Ну, приблизительно, да? Теперь складываю пополам, беру степлер и вот здесь делаем степлерим. Теперь вот это, в эту часть нам нужно вот так порезать. Лепесточки будут, гвоздички. Вот такая у нас гвоздичка. Но ее нам нужно еще оформить до конца. Для этого мы берем зеленую бумагу, делаем ствол, склеиваем его, не до конца, сейчас поймете почему. Делаем чашелистик. Чашелистиком закрываем вот эту часть, склеиваем. Смотрите. Далее берем ствол, который мы до конца не склеили, и вот так вот мы вот так заклеиваем, да? И последний штрих делаем листочки. Листочка. У нас цветочек получился. Еще одну. Вот здесь вот мы немножко украсим нашу медальку. Ну и поскольку праздник это великий большой праздник, то на самой открытке можно написать цветными карандашами, фломастерами, красками нарисовать, или 9 мая, или 75 лет. Так, ну вот. Можно вырезать с интернета.
написать 75 лет. Да. Ну что, работа наша готова. Давайте посмотрим. Есть у нас открытка. Есть у нас объемная работа. Не забываем, что здесь у нас две части головы, фуражка и форма, да, полностью